Уважаемые земляки, еще совсем недавно последние достижения медицины были доступны только жителям крупных городов. Шагая в ногу со временем, в санатории Лаба открыта и функционирует лаборатория сна. На базе данной лаборатории можно пройти исследование суточной работы сердца, так называемое холтеровское мониторирование, а также провести исследование нарушения дыхания во сне, так называемый синдром обструктивного апноэ сна или храп. В последнее время храпу во всем мире уделяется достаточно большое значение, поскольку он является предвестником таких грозных осложнений, как инфаркт миокарда, инсульт, синдром внезапной смерти во сне. Также храп способствует развитию таких заболеваний, как артериальная гипертензия, ишемическая болезнь сердца, ожирение и многие другие. На базе лаборатории возможно пройти обследование, получить консультацию специалиста, а также получить необходимое лечение. Мы поможем вам избавиться от ваших недугов.